Like for 5-10 minute Сейчас 5-10 explanation, минут будет объяснение. you know, like first I tell how got this meditation. By that Сначала я you, расскажу, как я yeah, пришел к этой медитации. by that way you can understand properly То есть about this тогда вы meditation. сможете лучше понять об этой медитации. When I was 26-year-old, Это в 27 лет мне было. so that time I was with a monk in India. Я был с монахами в Индии. That monk asked me, Монах спросил меня: like, you looked sleep? ты видишь сны? He asked me. So I listened this question and then I said, no, I don't look I don't look sleep. Dream. Sleep. Он спросил меня: ты видишь, не в смысле сны, а ты видишь глубокий сон? Он говорит: нет, я глубокого сна не вижу, то есть сна без сновидений. Like I told him, like when sleep, I become Я говорю, unconscious, когда я засыпаю в глубокий сон, я становлюсь бессознательным. and when awake there А was no когда sleep. я просыпаюсь, уже нет сна. So I didn't look yet То есть я еще sleep. не видел сна. What is sleep? How Что такое come? How сон, как он goes? приходит, как он уходит. So, but that time, like I have this desire. Но у меня в то время было это желание. Like, I should know about this. Я должен узнать это. And I back to my home Я вернулся домой from that monk. от этого монаха. And because I was using Yog Nidra, if you know Yog Nidra. Поскольку я использовал йога-нидра, наверное, вы знаете йога-нидра. So till that day, I До was того using дня Yog Nidra for rest. Я просто использовал йога-нидру для того, чтобы отдохнуть. Like go to in Savasana Стоите в шавасане, and make your body relax расслабляешь тело and sleep. и спишь. So for this, I was using for like like when I was 16-17-year-old. That time I learned about То есть this Yog йога-нидра Nidra. в 16-17 лет я узнал и практиковал ее. So like for 10 years, I had experience for То есть 10 лет я that получала time. этот опыт. So I came back to my home И тогда вернулся домой and I decided и решил, that okay, I will wait of sleep. я подожду, когда начнется сон. So when sleep will come, Ну, когда сон начнется, I will be aware я буду пробужден. and I want to look how it И я comes. хочу наблюдать, как сон приходит. So I lay down in Savasana Я лежал в шавасане and was waiting for sleep. и ждал прихода сна. One night waiting, Одну ночь ждал, next day waiting, на следующий день ждал, again night waiting, опять ночь ждал. like 3 days, 3 3 nights. дня, 3 ночи I waited, я but ждал, sleep didn't но come. сон не приходил. Fourth night, На 4-ю ночь it started to come это начало приходить from the side of feet side. со стоп, подниматься выше. Yeah, like it was feeling И я чувствовал, like I taking some cloth like как будто, this как way. будто какую-то одежду натягиваю на себя. And first time it came up to here. Сначала это до колен поднялось. And this part I was not sensing. Эту часть я уже не чувствовал. I was not experiencing like Я не I have this чувствовал, что у part. меня вот эта This часть part есть. sleep. Эта часть спала. Like become То есть unconscious. стала бессознательной. It was like this coming like this. This part unconscious, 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 unconscious. Вверх. Okay, like not feel. Как нету чувства там. So I understood like И я понял, sleep is coming, and so like пришел my сон. wish is fulfilling. Мое Now I am желание knowing.
исполнилось, то есть what is sleep. я понял, как приходит сон. So I becoming excited. Я очень так So when I became excited, восторгнулся. it came back like sleep. И как только вот это такое вот Go возбуждение back. началось, это ушло. Сон отступил. Sleep didn't came from here, То есть сон уже upside. выше не поднимался. Then I again was Тогда я опять waiting. ждал. Okay, like it will Хорошо, come again. опять это пришло. After some time, again Через некоторое start. время опять началось. And then it came here, Уже сюда поднялось, and it came here сюда. because I was tired also. Потому что я уже был уставшим. 3 days, 3 night, дня, I didn't 3 sleep. ночи я не спал. And when it come here, I Когда это again сюда become excited, пришло, like я опять yeah, так yeah, это, now «О, it coming супер». up. И опять сон отступил. I again excited, so То есть, когда вот это возбуждение пришло, It опять back сон again. отступил. then I was waiting again. Я опять ждал. After some time, it Через came up to некоторое here. время это дошло до сюда. I become again excited. Опять я возрадовался. But now in 2-3 time, Но вот так вот 2-3 раза I understood. я уже понял. If I will become excited, it Если go я back. буду вот этому радоваться, это опять отступит. So when 4th time it Поэтому, когда came, 4-й раз это подступило, I was cool, я уже был спокоен, not excited. уже никакое возбуждение. So it came till Это here. дошло до сюда. When it came Когда here, это дошло до сюда, because many stories поскольку я I уже listened слышал about много историй sadhus, о sadhanas, садху, о Like- садхане, yeah, sadhana. Like sometime we die иногда also мы in можем that. даже умереть в этом процессе. So because of this thought, И из-за этих мыслей, this memory, из-за этой памяти, I felt я if почувствовал, this is meditation если это медитация, and if I will die, и если я умру, if not again если awake, опять я не then what will то happen? тогда что произойдет? I will die. Я просто умру. And so that time I felt some fear Тогда я about почувствовал death. в то время страх о смерти, And because of fear, because of и из-за этого страха it again back. это опять ушло. And I sit after that После этого я сел, and И I подумал. thought like now what I will что do. же сейчас мне делать? If I have to experience this fully, Если I я have хочу to- это полностью I have to do испытать, fully. то есть я должен до конца пойти. So what I should do? Что я должен сделать? And because I was so much eager to Но know поскольку мне очень хотелось знать, sleep, I decide поэтому я решил, like okay, I will take risk. ну хорошо, я рискну. If die. Если умру, умру. If not die, then Если не okay. умру, тогда все хорошо. So I took this risk Тогда я пошел на риск, and I lay down again опять and лег, I was waiting for sleep. опять ждал сна. After some time, И через некоторое again come время and опять это пришло. then I didn't become excited И я уже and I did not get fear also то есть уже here не было ни возбуждения, ни I страха, accepted that потому что я уже принял and I решение, slept. и я уснул. When I slept, so I reached in dream То in есть я вошел awakening в сон stage. в пробужденном состоянии. I was in dream. То есть я был во сне. Their dream is happening. Уже сон начался. And I was knowing also like И it's я a dream. знал тоже, что это сон. And then I looking their dream, this happening, that Когда во happening. сне то происходило, то происходило. And that time I understanding also very Но тогда я clearly уже очень ясно понимал, like why such dream is happening. почему этот сон происходит. So this also, and then I again like felt like excitement И опять я почувствовала возбуждение. О, because this experience was first time. это был первый Like опыт, in я dream такой and испытывал, awake in что во the сне in awakened можно stage, быть dream. пробужденным. So when I excited, so my dream is finished and I again И like опять, значит, сон I again закончился, come. когда я обрадовался, и опять я проснулся. I again awake. Опять проснулся. So by this I understood okay, like I will Тогда not я die. понял, что, да, по крайней мере, я не умру. And it was very like first time this experience, И этот первый опыт был. and I thought like this is very amazing. Я подумал, это круто.
So I did again. Опять So я many times и I много раз went in dream and я заходил в сон и возвращался. then I tried to change my dream Тогда inside. попробовал внутри вот проверить вот этот мой сон. And dream started to change. И тогда сон начал меняться. What I wishing То есть то, что inside, я желала, what I making desire то, inside, что мне so хотелось, according to и desire, согласно этому, dream taking shape. и уже This сон this начинал dream or меняться. that dream or То есть this. эта форма сна начала меняться. So next 2-3 days I Следующие 2-3 enjoyed дня fully я dreams. полностью просто получала удовольствие во сне. I can fly Я мог there. летать там. I can like a over the Himalaya То есть над in dreams. Гималаями во сне, что только нельзя было делать. I was talking with like a many god Я goddess, разговаривала с разными богами, many hero heroines. и с разными актерами и актрисами. Some there I did like a sexual С activity кем-то also. сексуальной активностью вступал. So like many type of dreams I То есть, created, I многие enjoyed. сны в осознанном сне можно было создавать и развлекаться. There I ate also many things. И там поесть, там Like- я чего только не поел. When I remember of them, I ate there a apple, Я помню, что там вот было яблоко, and it was so tasty. и оно было такое Like вкусное. I never ate Я here никогда не in ела real здесь, в world реальном мире, that tasty apple. такого вкуса. It was so tasty. Это было невероятно вкусное. So like that type of many И experiences много разного такого I made. опыта, то есть я получил. like ghost type of experience also Там happened. и какие-то привидения тоже были. Like when we feel ghost and Там this было and that. привидения, So духи. in this process I В этом understood процессе я many понял things. очень много разных Like it вещей. is actually not ghost, Что это не привидение. it is our Это unconscious наше бессознательное. understand those. То есть какие-то style. вещи воспринимает как вот, духов, как привидений. Yeah. Because if I will explain total things, it will become like Ну, a там совсем lengthy. долго это долго объяснять. After dream, После сна, like in 7th day, на 7-й день, because this whole process I did 10 day я continuously, делала 10 дней непрестанно, like day night. днем и ночью. So 7th day, На 7-й день I thought like okay, I я awaken in подумала, что dream, я пробудился во сне, but what next? но что там дальше? So I ignored the Тогда я игнорировал dream вот этот сон. because I lot enjoyed that. So Я уже там поразвлекался, that time was no desire about уже не dream. было никакого желания ничего там делать. So in the 10 second, И за 10 секунд, like a dream very quickly passed away, то like есть a сон like train, полностью исчез, вот как поезд пронесся. and their dream finished. И сон закончился, And I didn't awake also here. но я не проснулся. So I reached in То есть я Susupti уже stage, следующее, на уровень сушупти, вышел, where only I где was, только был я. without body type. И уже там формы никаких тела не было. Because in dream, some Потому body что во also сне they там have. какое-то тело всегда есть. But in Susupti, there Но в is no сушупте body. там нет тела, experience. никакого опыта тела. Memory also was not working. Не работает память. Only I experienced Там есть только опыт I я. am. Я есть. simple, Просто. without any Без personality. всякой личности. Because memory was not Потому working there. что память не работает. Because our all personality Потому что вся is наша stored in memory. личность, она Like likes and накоплена. dislikes. Наше предпочтение, то, что нравится и не нравится, все это вот в нашей памяти хранится. So there I experienced А pure там I, я почувствовал опыт чистого я, which we say only что I. мы называем только я. And there I will be like a for little time and then I awake. Я там был некоторое время и пробудился. So this was 7th day. Это на 7-й день. After that 3 day more После I этого, did я еще 3 дня занимался, and happened и many было очень много опыта. experiences about dream also, about О Susupti сне, о also. сушупте. And after 10 days, И после 10 дней like in our family, some mishappening happened. So and I went there, and this process stopped ну, то there. есть я там что-то произошло,
В семье мне пришлось отвлечься, и я закончила этот процесс. So now you can understand what Вы is сейчас this вы можете technique понять, что вот что это за техника and how it will и work. как она работает. So now we will try to И this, сейчас мы к ней приступим. and like rest suggestions I will give when you will doing То есть this я буду process. говорить, что делать в этом процессе, оставшиеся рекомендации. So you all can like lay down in Вы все savasana. ложитесь в шавасану. So for this process, Для этого процесса we have to understand something also, нам нужно few things. понять. Like we will use savasana for this process, Мы используем шавасану для этого процесса. and in savasana you can put your hand on ground also or on your chest also whenever you want. Вы можете положить так, как вам удобно. Вы можете на грудь положить, и ладошку вверх, и ладошку вниз, так, чтобы было удобно. Yeah, and you can your feet as you feel like a comfort. Совершенно вот как комфортно. You can open how much you want to open Можете и вместе, можно и широко, вот чтобы прям комфортно чувствовать. and leave total body just relax. Полностью все тело полностью расслаблено. No anywhere should be stress. Никакого напряжения нигде. And when we choose the posture, И вот когда мы выбрали одну позу, and when we start process, когда мы начинаем процесс, we will not move any part of body. не шевелим ни одной частью тела, No any finger, ни no пальцем, any eyelids, nothing. ничем не шевелим. So like here, okay, here no, like you have pillow or mattress. But if you want like in house, you can choose your Вы можете даже использовать good подушки, mattress. какой-то вот матрас, pillow also if you want. подушку, то есть вы что, вот лишь бы было очень удобно и комфортно. Because this process need at least 1 hour and В этом процессе half hour, like a 1.5 hour. примерно 1,5 часа нужно. Yeah. And in 1.5 hour, И за 1,5 часа we should not move any part мы of не body. должны двигать ни одной части тела. If we will move part of body, Начнем шевелиться, so this process will not complete. процесс уже прервется. Yeah. And this process have two directions. Этот процесс имеет два направления. One for sleeping, Один для сна. like if we want to take rest, Если мы хотим расслабиться. and second is for meditation. Второй для медитации. If we want to do Если мы meditate. хотим делать медитацию. For relaxing, I think you all know. Для расслабления, я думаю, вы все знаете. So first part will be for rest, Первая часть она для расслабления. and second part I will explain about Вторая meditation. я уже объясню для медитации. So first part for meditation, first part for relax. Первая часть для расслабления. We keep our concentration on feet, on any one feet. Двигаемся на одной ноге, любой. So yeah, so experience your feet, and if there's Если мы some, чувствуем какое-то напряжение, yeah, if you feeling any stress or any, so you can make that relax. напряжение, вы чувствуете, пытаетесь расслабиться. And keep concentration at least 1 minute there.
хотя бы 1 минуту удерживайте там концентрацию. And you can give suggestion also yourself, like a relax this part. Прям посылаете туда импульс. Расслабить. So concentrate on that part with relaxation feeling Сосредоточитесь на for этом 1 minute. месте для полного расслабления. After 1 minute, now concentrate yourself on above than feet, like between your this part. Теперь переносим внимание на голеностоп, на икроножную мышцу этой же ноги. For 1 minute. Тоже 1 минуту от голеностопа до колена. And give this suggestion also, like rest and continuously experience for 1 minute. Импульс в эту область для полного расслабления. Yeah, like just experience. Просто ощущайте. After 1 minute, now come on thigh part. Теперь от колена до тазобедренного сустава. And same process do for 1 minute there also. Точно так же в течение 1 минуты. After thigh, do same process for another leg. Теперь тот же самый процесс мы переносим на другую ногу. From the feet to thigh for 3 minutes. 3 минуты. One Точно minute. так же по 1 минуте. Стопа, икроножная и бедро.
After that, come on your this part. Теперь переносим внимание на область ягодиц. Concentrate there and relax that for 1 minute. Концентрируемся и в течение минуты расслабляем. Then come on your stomach. Теперь на область живота. Now there concentrate and make that relax Концентрируемся и расслабляем. for 1 minute. 1 минуту. Now come on chest. Теперь область грудной клетки. Experience chest and give relax. Ощущаем эту область и расслабляем. After chest, come on your back part, lower back. Теперь переносим внимание на область поясницы. Experience that for 1 minute and make relax. Ощущаем и расслабляем в течение минуты.
come on upper back Теперь for 1 поднимаемся minute. в область лопаток в течение минуты. Now come on any one hand. Теперь на одну из рук Experience your palm part, this hand part, ощущаем область кисти, and make relax for 1 minute. расслабляем в течение минуты. Now lower arm, Теперь от кисти до локтя. now upper arm part, От локтя до плеча. same process do with another hand also. Тот же процесс проводим с другой рукой. For 3 minutes, like 1 minute. 3 минуты по минуте на каждую часть.
Now you can come on neck and experience your neck and make relax for 1 minute. Переносим внимание на шею. В течение 1 минуты расслабляем шею. Now come on your head part. Теперь переходим к голове. Like experience your whole head Ощущаем and всю make голову relax и расслабляем. for 1 minute. 1 минуту. Like this time for every part you can increase, you can decrease according to your experience. Время на расслабление для каждой части вы можете увеличивать или уменьшать согласно вашим ощущениям. If you feeling like when you do this for 1 minute and sleep come between, so you can decrease this time, like you can make half minute. Если вы чувствуете, что уже сильно расслабляется и приходит сон в эту часть быстрее, вы можете уменьшить время, например, делать половину минуты. Or if you feeling your body not getting in relaxation, then you can increase this time. You can be for 2 minutes for every part, 3 minutes. So according, it depends on you. Если чувствуете, что тело еще не расслабляется, вы можете увеличить время, делайте 2 и 3 минуты, это зависит от ваших ощущений. So we have to choose this time period. For someone it can be half minute, for someone it can be 1 minute, for someone it can be 1.5 or 2 or 2.5 or 3. It's depend on everyone. So it means У каждого человека это будет индивидуально, то есть кому-то полминуты достаточно, 1, 1,5, 2, 2,5, 3. it means like we have choose that time in which body go for relaxation, but we should not go in sleep. Мы должны выбрать такое время, чтобы тело почувствовало расслабление, но сознание не заснуло. Yeah, like body go for sleep, but this eye part should be aware. It should not go in sleep. Тело должно заснуть, а я должно сохранить осознанность, не заснуть. So this is the main purpose of choosing time. Это главная цель для отбора времени. And this is one process, like from feet to head. This we can repeat according to like till sleep not coming. So we can continue to repeat. When one process happen,
After that, next process like second, third, fourth, we can continuously do this till sleep not come. И мы можем продолжать этот процесс снова и снова от стоп до головы. 1 раз, 2 раза, 3 раза, пока тело не заснет. So it can take 1 hour or 1.5 hour, or it can take like many days when like sleep will come and you will be aware. Это может занять час или больше. Это может занять и день, и два. Но опыт, который мы стремимся получить, чтобы тело заснуло, сознание сохранилось. So by practice, you will be able to enter in your dream with awareness. Практика поможет вам войти в свой сон осознанно. Like same awareness, what awareness you have now in this awakened world. С той осознанностью, которую вы имеете здесь, в мире, во время пробуждения. And after enter in a dream world, И после того, как вы войдете в мир сна, you can enjoy by various way in dream. вы можете получать различный опыт во сне. You can try their various activities, like you can fly, you can make desire for some eating, or you want to desire some looking, or you want to like any desire. So according to their desire, a dream will start. Вы можете выражать в осознанном сне любые желания, летать или что-то есть, что-то делать. И увидите, как сон будет меняться в соответствии с вашим желанием. So you can start or create dream, or you can like destroy or finish your dream. By practice, you will be able to do this. Вы можете создавать сны или разрушать сны. Практика вам позволит. And when you want to experience yourself, your pure I, then you have to finish your dream. And how it will be? It will be like when you ignore your dream. Если дальше вы захотите получить опыт «я», то вам нужно игнорировать свой сон, не обращать на него внимания. So if you will ignore your dream, hardly in 10 seconds, dream will finish. Если вы игнорируете свой сон, буквально в течение секунд 10 сон закончится. Then for some time you will be in susupti stage. И на некоторое время вы попадете в состояние сушупти. And there you will experience yourself as a space, that this space is I. И вы получите опыт пространства, и это пространство и есть я. And then automatically you will come back into dream or into this awakened world. Вы можете автоматически опять из этого состояния вернуться в сновидение или же проснуться. So this will be your self-enlightened process. Это будет процесс собственного просветления. After that, После этого, if someone want to know like why I am, what is the function of these, like what I told in in starting, speech. если кто-то захочет более глубоко тот процесс, который я рассказывала в начале, о более глубоком понимании, кто есть я. So what questions we will have, we will go in Susupti stage with questions, then we will get answers.
Мы можем с любым вопросом идти в это состояние сушупти, и там мы получим ответ. Like deep questions need more time, more sadhana, more practice, and then we get answers. Для более глубоких ответов на вопросы нужно больше времени, больше практики, и можно их получить. Like it is not necessary like when you go first time with question you will get answer. Совсем не обязательно, что первый раз, когда вы пойдете с вопросом, вы обязательно получите ответ. It can take long time also. Это может занять много времени. Like after self-realization, for first answer of my first question, I took almost more than 12 years. После получения опыта «я», в моем случае, когда я получил ответ на тот вопрос, который я хотел получить, это заняло 12 лет. Like question was, what is the aim of life? Вопрос был, каков смысл жизни? After 12 hours, I got this answer, like the aim of life is happiness. 12 years. После 12 лет я наконец-то получил ответ на вопрос, в чем смысл жизни. So it depends on like how much deep question, how much big question. So it Это зависит от того, насколько сложный, насколько глобальный вопрос вы спрашиваете. but after 12 hours and after getting first answer of my first question, 12 years. So and after that I have many questions and quickly I was getting answer also. Уже следующие вопросы, после 12 лет ответа на этот вопрос, другие вопросы уже более легко получал ответ. And after that I did many questions, I got many answers. И потом было много вопросов, много ответов. And like I wrote 2 books on various topics. На эти многие вопросы были написаны книги. And now like I got almost all answers of my questions. И сейчас практически все вопросы, которые у меня были, таким образом я получила ответ. So like I said, it depends on your questions, your stages, your answers. Все это зависит от ваших вопросов, то есть насколько и что вы хотите познать. So especially meditation process for knowledge about self, of self, for self. Медитация – это в основном процесс для самопознания, получения знаний про себя и о себе. It is. Like this practice, you can like continue in your life, when you have time. Generally, at the sleeping time, like when we sleep in night, we at least we do this process 1 time, 2 time, and if sleep, then sleep. If go in dream with awareness, then okay. Or in the morning when we awake, so that time also we should repeat this 1 or 2 times. So this type of practice will be okay, like who has no so much time. But who have time, they can do this any time, in day, in night, whenever they want. How much practice we will do, we will get quick result. Эту практику вы можете проводить в течение вашего дня, когда у вас есть время и желание, в любое время. Зависит от того, какие вы хотите получить ответы на вопросы. Или же перед засыпанием можно практиковать эту медитацию, когда вы отправляетесь спать.
1-2 раза вы проводите этот процесс. Если засыпаете, то засыпаете. Если входите в сон, то можете медитировать. И точно так же утром после пробуждения, когда вы пробуждаетесь, вы тоже можете практиковать эту медитацию. So now we can sit if anyone have question about this practice or whatever. So we can proceed further. Мы можем сейчас медленно выходить. Уже вы можете задать вопросы, если какие-то у вас в этом процессе возникли. Like slowly. Медленно, Not suddenly. медленно, не резко. Выходите, как вы привыкли подниматься. After when become expert in this meditation, then we can do inside also. Когда вы натренируетесь в процессе медитации, можно уже, вы сможете уже лежа на боку ее практиковать. Then savasana will not Тогда compulsory. же шавасана не будет необходимостью. But if in starting we will Ну, в use самом side начале, если мы на боку laying, so используем, mostly we will go in sleep. то чаще мы все-таки заснем. And we can come close Вы можете подвигаться поближе, and we can ask if some и если questions какие-то arising вопросы in возникли you about technique or по about самой технике, any lecture or about или any же question, касательно any лекции, type of или question. любые другие вопросы вы можете задать. If we like do this like for 1 month, 2 months, we will feel some special relaxation also, like at 1-2 body level. месяца такой практики, даже на физическом уровне, принесет глубокое расслабление. Like otherwise, generally every day we sleep, we take rest, but that sleep and rest is like a very lower quality. Обычно в повседневной жизни, когда мы отдыхаем или спим, не очень такого, это не очень качественное, глубокое расслабление. Like by this practice, deep sleep С increase, помощью этой практики и глубокое расслабление увеличится. and we feel deep relaxation. Мы почувствуем очень глубокое расслабление. So surely it help to Это make us healthy поможет also, также стать нам более здоровыми. because if body continuously have stress, Потому что если any в part, теле постоянно скапливается напряжение, many illness множество болезней come by that. приходит из-за этого. So, and if we are taking deep sleep, deep relax, Когда мы входим в глубокий сон, в глубокое расслабление, it help us это поможет нам healthy, быть здоровыми, more healthy and Более for здоровыми. more long healthy. более долго здоровыми. Это вполне может заменить сон, да? It can be Какая like, медитация? exchange of sleep, like not do sleep, but do meditation. It's equal. Yes, it will be equal. You will В get общем, да. same То есть relaxation. то же самое расслабление вы получите. Вы когда 7 дней медитировали, вы вернулись в какое тело? When you after 7 days back, you back which body you back? In which body you back? No, body was same. Тело было то же самое. Hmm?
Борода. За 7 дней, like this, like bear become more big. No, like I was not back after 7 days. Нет, я не то, что 7 This дней, practice I did я 10 просто days практиковал continuously. в течение там 10 дней, то есть я практиковал. So like after 1 hour, 1.5 hour, I was coming and then again going, coming, again going, like Would this you way go I for did. eating or not? Yes, Нет, то есть я, Like- естественно, я ходила есть, I didn't any job. я просто не занималась I никакой just работой. eating Я and только pressing and if going Умывался, toilet, only this I туалет do. и практика. No any work. Другой работы никакой. Day and night, Днем I и did. ночью просто вот эта практика. like when I laying, then also doing. И If лежа, like sometime not feeling by laying, if sitting, then also Иногда doing сидя same. Like тоже. same you can do by sitting то also. есть можно и сидя тоже делать. Yeah, but in this posture, you Но сидя- you will not go in sleep Заснуть не получится. because if you will go, you will fall down. Потому что если вы все-таки заснете, то тело упадет. But you can continue like for practice. Но для практики можно и сидя продолжать. So I got my all answers, Все ответы на свои вопросы, this whole solution все вот полное решение by this process. только этим by this процессом. meditation То есть process. этим медитативным процессом. And in very detail, В деталях. very detail. Очень детально все. That's why I can explain everything thoroughly. Все я очень детально могу in very объяснить. details. То есть все, что я объясняю очень детально. У меня вопрос, вот, является ли ощущение, то, что я почувствовал, как бы не было полного отключения, что я не чувствовал конечности, но я стал их чувствовать слабее, как бы легко-легко. Является ли это подходом вот к нужному состоянию, к полному отключению, или это что-то другое? I started to feel my like parts of body not completely feeling finished, but very like lightly. My feeling about all this was so much lightly. It means like this approach for such whatever you explain for sleeping, it's just process of approaching. Yes, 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 to this. yes. This will be feel. We will feel our all body part will become light. Все будет легче, и все. Like what like generally people feel like a heavy body, like a heavy type. Люди обычно, да, как-то вот чувствуют более тяжело свое тело. Yeah, it is because of stresses. Это из-за напряжения. So in relaxation, В and we расслаблении feel мы light. почувствуем легкость. More light means more healthy. Более легко, более здорово. А что заставляет там, ум или что-то отвлечься? Вот я концентрируюсь, к примеру, на ладони, и в какой-то момент я слышу голос, вот твой голос или оператора, да, и я понимаю, что я уже улетел куда-то. То есть я думаю о чем-то другом, и мне полусон идет. Из-за чего это происходит? But sometimes, when listening voice, like explaining and... Еще раз. I ты можешь сам concentrate- I сказать. concentrate on my hands. Yes. Maybe it's after 5 minutes, I hear your voice and understanding that I don't concentrate on my hands. Yes. I like in some dreams, something near dreams, and yes, no, and I understand that I in the dream. Почему это происходит? Why it happening Why it's like happening? this? Yeah, it because I was giving suggestions and Ну, потому что я говорил, объяснял. you like we can trance very quickly in dream and can come back. Мы This можем очень happen. легко перемещаться вот то в сон, то в пробуждение. Yeah. And here because I was like I was teaching Потому что я how как you will do. объяснял,
как So- это делать. So when you will do separately, Когда вы делаете это, будете делать это сами, so there no one, тогда никто no ничего voice will не come будет there, мешать. and there you can do Тогда вы continuously. сможете уже непосредственно вот углубляться в это состояние. I mean, another, я другой имел в виду. Your voice is not disturbing me. Okay. То есть ты меня не беспокоил. Почему я терял концентрацию на... But I not was disturbed, but I lost concentration. I lost concentration of one of my parts. So, And I understand so that like I'm thinking dreaming. start or dreaming start. Это уже когда начинается Ah, сон. My yes. mind is Yeah, yes. not do functions that I want. No, Then then another. yes, he, yes. He sees a dream. yes, then you decrease your time. Тогда ты уменьшаешь время. Decrease your time like a half Уменьшай minute время, on то есть там part. полминуты на каждую часть. То есть когда сон уже начинается, чтобы главное не заснуть. If like thinking start Потому or что когда dreaming начинаешь start, думать, или уже вот so какие-то образы decrease your поплыли, time. то значит уже нужно уменьшать время расслабления, потому что иначе туда раз и все, и заснешь. А нужно это удержать. like do little fast, like half Немножко minute, half minute, побыстрее half minute. тогда пройтись. Sorry, друзья, Yes, time, все у нас Time. время. Whole time. Уже зал сейчас. Whole. Whole. Следующий Whole, занятие. because whole next- time. Okay. Next, Да, next мы lesson едем в is- чайную варенку. Кто хочет с нами? Кстати, кого Thank you. Так что Thank you. Благодарю.